هم با شما هم با объекти торговый центр. چیزی گفتم هم قرآن بگید. شما با هیچ کار جنایتی نیست اینجا. وقتی میبره همون سکتری وجود دارد با объем когда есть. شما 54 نفر شهروند تاجیکستان بینون. بوگا میزنم 54 نفر فقط سومی خرد اینا 4 نفری سرخانده دارن. یک 220 نفر آدم بینون میگه. خواهش یگانه من از برادر گفتم 15 نفری که کجا گریخته رفت من نمیدونم منو اصلا چقدر کار کردن اونو من نمیدونم باید همش نویسید یزید امروز که در دست همه رستم کار کردن که در وقت حل کردن اگر اون دیگه پسر بچه که هسته بایم گردن دادن در کار یک نفرش 62 ساله است یک نفرش 66 ساله است Дядько софт на сколько? Сколько месяцев не получается? 4 месяца они на авансе жили. Он не платил им деньги, это скотина бедных тут. Мы нашли время. Отсюда буквально с забора сбежал это, на своем джипе директор. Мне время нет. Хорошо, у вас времени нет. Причем эти граждане, они без патента остались, не платили за все. Сейчас они все, получается, депортированы. Куда им идти? Прокурор нет. Они пришли, в конце концов, к общественным организациям. За счет их строится Россия. За счет мигрантов России. Поэтому здесь ничего, с кем нам говорит, другой говорю, что ему этот трудовой договор даст, когда вы брали работодателей, подрядчиков на работу, вы знали, кого брали. Сейчас найти этого хозяина, как вашего начальника, вот здесь написано, фамилия как его, Иванов, блядь. Ни офиса, ничего нет. У вас Иванов брал или Рустем брал? Ну Иванов, Рустем у Иванова работает. Иностранцы у вас работают. У нас работает 3 организации. Ну, иностранцы. А за персонал, который у них работает, отвечает они по договорам, не по обязательным. Ну как, допустим, как руководители не пересылали, что откуда этих людей провели? Не волнуются, правильно? Люди остались на улице вот здесь. Назад ему обращали, они, короче, говорят... Ну ты что означает, эту пирамиду вы создали? Я их не знаю, они не будут платить. Да вы кто такие, вы куда вошли? Я не должен знать их, мне не интересно. Я знаю... Позиция ваша неправильно уважаемая. Я работаю в СКГ работаю. Я здесь работаю. Я комендант СКГ. Людей, да? Да. Они все у меня живут. О, они жили там. Да. Раньше 50 человек, а потом остались 25. Туда есть люди. Допустим, вот машину здесь сломала. Да нет, зачем пока? Если надо, вот зайдут. Зайдут ночью, зайдут днем, что его вопрос решат. Они не здесь. Они тут же, они с кого не знают. Надо решать, я говорю, его нет, правильно? А мне звонили 5 раз. Так со вчерашнего дня звонят, а мы не берем. И Рустам пропал, что-то есть? Четверг, приехали мы в четверг, решали, что документы будут обращены гражданам, граждане находятся здесь, не могут выехать. Работали на этом объекте, достаточно заявлений поступили из разных организаций, то есть граждан. Значит, лиц, которые здесь находятся, заказчик, генеральный директор. В общем, остался одни паспорта. Сейчас они забрали. 2 месяца их держали, 4 месяца до этого, получается, они там работали. Так я понимаю, они здесь не работали? Они все внутри находились, да. Без документов, да, они могут без зарплаты, без ничего, без документов. Они там работали, да? Да, все написано здесь, я все перечисляю. А трудовые договора? Никаких трудовых договоров, все сделал начальник, говорит, я сделаю. Потом приходит вчера, говорит, я 200 тысяч отдал полицию, поэтому они не сделали, вот я каждый месяц за вас плачу. В общем, здесь надо разбираться. Бригадир потерять. Это кто, вы? Да. Он, да? Уважаемые, вы нам нужны тоже, уважаемые. Послушайте, что скажет. Я хочу, чтобы вы то, что сказали, подтвердили, что товарищ сбежал. Начальник участка один. Ваши граждане, правильно же? Они у вас были же, правильно? Ну, у вас? Ну, они жили там внутри.
Вот комендант сейчас, где Вардан? Сколько тебе лет? 60. Вам сколько лет? Нет, тут 60. Сколько детей у тебя? 8. Сколько месяцев зарплаты не получаешь? 4 месяца. Сколько ты делаешь шкатулку? 686. Что тебе дали кушать? Ну, Видишь, сравнить. за неделю 1000 рублей дали, август месяц не дали. С хлебом ходили здесь, только хлеб, лук Вы этих кушали. людей знаете? Видели? Хорошо знаю, он всегда у нас работает сверху. Денис Почему вам деньги не давали? Вы, может, плохой мужик? Обманет завтра, после Завтра, 10-го, завтра, потом 25 15-го. Какие, кроме вот, кроме имени, Рустам, да? Какие еще данные вы знаете? Петр Сергеевич, Магомедов Рустам. Магомедов. Рустам Магомедов. гражданин России он. И номер телефона его особистый. А вы пробовали звонить ему? Да, мы пробовали. Не берет? Нам сколько обещает? Не берет? Трубку Берет, обещает, сегодня, завтра вот так. Мы приехали вот май месяца, поступили на работу, с конца мая месяца поступили, должны были каждый 10-го зарплату отдавать. Вот, до сих пор вот мы работали 4 месяца, завтра, все это. Мы обращались к этому директорам, которые эти фирмы управляют они. Вот они сказали, хорошо, мы будем сказать, что при вас будем отдавать деньги этому посреднику. У нас был посредник тут один, дагестанец Рустам. Но тут его не найти сейчас. Уже 3 месяца его не найти. Он бежит. А сумма большая? Сколько обещали в месяц, да, оплачивать вам? Ага. Он по объему мы работали, он обещал нам. Ну сколько в рублях? В рублях за куб мне обещал 2400. 2400 рублей. Вот тут ни копейку нету до сих пор. Подожди, то есть все это время вы без зарплаты, да? Да. Так, а на что жили, как вы, где Ну, да? Вот там в общежитии жили. Ну, на питание у меня вот знакомый Газель привозит продукты. Вот, я ему должен где-то около 300 тысяч рублей. Втором они должны были при нас отдавать деньги. Ну, они тут тоже вместе с ними. Но этот посредник ихний человек. Ну, свои. Они тут все вместе. Потому что тут они должны были отдавать остальные 2 зарплату при нас. Мы должны были забрать эту зарплату. Но они не позвали это. Я номер оставлял там, начальник участка. Директор лично отвез меня в штаб, строительный штаб. Вот. Там сказали начальник участка, чтобы звоните, при него дайте деньги. Вот. Ни копейку не отдавал. Не звон... Трудовой патент ты получал, чтобы Патенты есть у меня. Ага. Как думаешь, чем история закончится? Будете штурмом брать, приостановили работу, как сейчас, что? Ну, я думаю, если деньги не будут, то лучше, самый хороший вариант нет, это взломать все, которое построено. Мне вот эти выгодно. Ну, тут нам делать нечего больше. Если не получим деньги, ну, получается разбить там, ну, хоть что будет, хоть да, депорт сделает то, что будет, мне по барабану уже. Ну скажи мне, а вообще ведется ли, я понимаю, кто-то все-таки строит, кто-то значит получает, да, деньги? Что? Конечно, уже получает, сейчас все получают. После нашего скандала все получают. Но я хочу разбить все, 3 этажа я сделал, которые. Но это получается 18 этаж, один подъезд. Но вот эти все, которые сделаны с моими ребятами, мы сломаем их всех. И все, мы дальше пойдем. А ваша деятельность как давно? Задача вообще стоит перед общероссийским общественным движением оказать правовую помощь трудоиммигрантам из стран СНГ, в частности Таджикистана. То, что мы делаем на сегодняшний день, значит, рассматриваем жалобы и заявления граждан, их трудоустройства. На сегодняшний день идет нарушение. Да, это руководство. В общем, дело в том, что сегодня на уровне государства мы надеемся к тому, что всегда благодаря средствам массовой информации находим компромиссы в данном случае. Благодаря сегодня господину Савьяину и господину уважаемому губернатору Московской области, потому что нам предоставляют средства массовой информации, чтобы иногда встречаемся с работодателем. Ситуация очень сложная. Видите, значит, люди находятся одни. И вчера было там 50-60, они закрывали дороги. Они ничего не хотят, они хотят свои заработные деньги. Они зарабатывали здесь, они делали, вот большие дома построили. По Москве сегодня, значит, больше 1 миллиарда не выплачено. Не только эта компания, другие компании делают. Но с их стороны есть положительные к тому, что они платили деньги, не ради
других работодателям, как субподрядчикам, они заплатили эти деньги, а те исчезли. Нам нужно сейчас, где они вообще находятся. Подъезжает, сейчас будет. Да, информации нету, информации факте нету, нет на них никакой сайта. Люди, граждане Таджикистана, Узбекистана, Федерация мигрантов России всегда старается к тому, что сохранить стратегические интересы России на уровне стран СНГ. Но подобие ситуации, как мы сегодня видим, это дает на будущее конфликтацию между государством СНГ. Этого не хочется. А вы должны в итоге-то заплатить? Давайте я с кем имею честь разговаривать. Москва-24 телеканал, да. Я исполнительный директор компании СКГ. Это Как зовут вас? Петр Сергеевич меня зовут. А фамилия? Нерсисян. Ага. Вот. Значит, у нас договоров вот с этими людьми нет. Они заключали договора или договаривались с неким Рустамом. Это бригадир. Все работы, которые были выполнены ребятами, я их знаю. Они у меня работали месяца 3 назад. Да? Ну, месяца 3 уже не работают. 2 месяца. Ну или 2 месяца. Все работы, которые у нас принял заказчик, оплатил, все работы отданы. Мы заплатили этому бригадиру, вот, бригадир, который объединял и аналитчиков, штукатурщиков, заплатили порядка 7 миллионов. Куда он эти деньги дел, отдал не ему, а мне, скажем, или вам отдал, да? Это уже дело внутри бригады. Вот сейчас этот человек подъезжает. Он как его? Человек? Как? А? Вот это Кто Рустам. Кто это? Это бригадир, Он как руководитель бригады. Ну, не может быть бригадир, он, конечно, субподрядчик. Какой субподрядчик? Ну, субподрядчик. Но это же не бригадир. Ну, какая разница? Он официальное лицо. Это получается. человек, с которым я имею дело, которому я отдал деньги. Ну, Уважаемый, когда же давайте вы ответим на подчиненному этот вопрос. отдаете Вот канал деньги, вы не российский. идете в его семью жены спрашивать, куда он эти деньги потратил. Да. Я бы сделал по-другому. Если этот бригадир его знали, без помощи этих ребят, этот бригадир не оказался на вашем объекте. Вы, господин Рустам, деньги получили 7 миллионов Отлично. на этих несчастных детей? Сейчас Почему вы не платите деньги? послушайте то, что Когда я скажу. Рустам здесь будет, они все поддерживают Рустама. Да подожди ты, Я не надо брать. Один вот так, как Не тогда. надо. Вот сейчас подошел как человек. приехал. Сейчас человек подошел, Нет, сейчас нет будем его, разговаривать. не будет, Какой я Рустам? думаю. Вы чем мне говорите? Он обещает, не приедет. Он Он сказал, человек не получил зарплату. еще раз 4 говорю, месяца вы каждого вы знаете, да? обратились к двумя субподрядчиками или генподрядчиками, или директора ваши, да? Они вам говорят, что работайте, вот если Рустам вам не заплатит, мы вам заплатим. Кто сказал такое? Да. Они сказали, Кто? вот при вас Господин будем отдавать Горбатенко. деньги. Господин Горбатенко, иди Горбатенко. сюда. Нет деньги. Горбатенко обещал вам деньги даст? Он похож на ненормального человека. Подождите, он что говорит? Вот что Он говорит, если Рустам почему не вы работаете? заплатит, Это он значит, ты сказал. заплатишь. Он даже Это сказал. он сказал. Работайте, вам деньги Он заплатят. мне привел, Значит, смотрите. тебе отдаст деньги. Вот при тебе будет У вас отдавать как, деньги. как это Мне барашек сказали, сказали передать при друг тебе другу. Речь Что идет вы вот о будете чем. считать Чем деньги? можно помочь этому человеку, тогда не обратились ко мне? Я говорю, могу обещать следующее. И ваши внутрибригадные дела я влазить не буду. Но что я могу обещать? Когда подведут итоги работы, заказчик заплатит деньги, обещаю, что деньги, вот этот товарищ, начальник участка, Горбатенко, я не раздаю деньги, это не мой уровень, это он раздает бригадам деньги. Он обязательно пригласит вас, то и вас отдаст Рустаму, а дальше вы с ним разбираетесь, как вы. Я же не знаю, как вы. Был такой разговор? Ну это же может через 5 лет Был очень такой такой разговор? был. Не, подожди. Вот скажите, Я вам вот обещал скажите, это? вы скажите, Петр Сергеевич, вы сказали, я тебе предоставлю к начальнику участку, он обязательно тебе приведут, перед тобой на стол деньги будет читать. Вы так сказали? Горбатенко, Когда перед нами деньги я читал тебе, он. не, подожди, я тебе сказал, что я тебе обещаю. Горбатенко сдел- сказал, ты Вы подтверждаешь эти слова? обещали, вы Да. обещали, Обещал, вот да. не было такого. По поводу патента, действительно, как говорили, вот ведь это действительно, да, ты также есть, что если Патенты, ему... Да. все граждане приезжают легально. У каждого есть патент. Ну вот я сейчас спросил, Вот обратите внимание, человек стоит, да, перед нами, он говорит, о патентах речь идет. Как он может быть легально в течение 4 месяцев, когда зарплаты не получил, надо в казну государства отдать 4200 рублей. Что он здесь врет меня? Он говорит, для того, вы чтобы патенты получить берите ко мне, работу, теперь, сначала пускай патент он надо скажет, получить. другая страна просто, когда вы идете работать в этой организации, вам в течение месяца деньги не выдается. Вы обязаны в казну вести опять 4200. Он заинтересован? Конечно нет. Он 4 месяца деньги не дает, 2 месяца они бегают. Какого-то Рустама нашли, представь, в стране цивилизованной России нашли Рустама. У Рустама ничего нету. Люди, которые получили документы, никаких нарядов нету.
На красивых словах мы Нам вам не раз заплатим. это наряд. А дома строите, Сколько смотри раз как. уже обращались. Миллионы рублей. А 4 месяца вы на что жили, если денег не давали? На что жили? На 120 рублей в Давайте, сутки. У меня долг На 120 рублей в 300 сутки. тысяч рублей долг от этого продукта. ну, так с ним же рассчитали, насколько я понимаю. С продуктом. Не рассчитали еще? Из магазина, я с газеля брал, у меня специально газель привез, знакомый. Я ни копейку не отдавал ему еще. Хотите это тоже называемся? Бригаде Зачем вы оплачивают. брали, подожди, уважаемые, зачем вы брали людей, не россиян, а брали иностранцев? Почему брал этих людей? Женщина была беременна, вторая была болезненным раком И здесь. что? Вы что, не могли им деньги заплатить, что ли? А я почему Вы не их должен понимаете, платить? здесь все получается. Кто Бери кто россияна, нанимал? бери россияна, вот здесь трудоустроиться, понимаете, в чем дело? Зачем этих людей приводите сюда? вы? Рустам, мне эти проблемы. Привет. Проблемы ваши, не Мне проблемы эти Рустама. проблемы не нужны. Ты объясни. Салам алейкум. Объясни, Проблема пожалуйста. нет. Я вам еще, они работали не у Рустама, дома, они на этом опять у вас работали. Вы не машите рукой. Вы что, соучастник, что ли, получаете? Кого ты пугаешь? Кто тебя пугает? Говорит, слушайте, кто? Подожди. Вы хотите разобраться? Вот приехал человек. Посмотрите, Кто разбираться? где деньги? Сколько вы заплатили? Сколько они заплатили? Давайте пойдем разберемся. А почему он вчера не пришел? Позавчера Вы не у пришел. него спросите, почему не А пришел. почему тогда вот вы говорите, что он вас бригадир? Вы бригадир? Конечно, он не бригадир. Что говорите, он бригадир? Он субподрядчик, правильно? Вы субподрядчик? Нет. Тогда кто получает, не пойму. Я со стороны просто пришел. Смотри, при чем покупал, я не пойму. Это не на камеру все снимает. Зачем вы говорите, что я плачу милиции, потому что они тут работают? Меня забрали, дайте мне деньги. Одного-то можно забрать? Пойдем поговорим. По какому разговору, что в итоге Ну, говорят? посмотрите, я сейчас вижу, здесь нет вообще этой организации. Здесь создана. Он абсолютно, получается, тоже нелегально. Он говорит, 3 Он миллиона, нелегально. 3 миллиона заплатил. Человек на объекте нелегально получил 7 находится в миллионов. Рустаме, понимаете? Он просто подыгрывает, свои игры называется здесь. Он говорит, что я деньги не получил. Тот показывает, что он получил деньги 6 миллионов. Рустам, Получается, нелегальный объект, нелегальные люди. Центр станции, сейчас еще вопрос. Не надо слушать, как это. Абдулла, 10 числа 15 тысяч рублей брал? Я тоже хотел свои деньги надо. Дома я не боюсь, что я боюсь. Они уже получили. Это общий надо считать сколько. Общий сколько должны? Мы 2 миллиона скопили. Законченную работу. Работа еще не закончена. Там работа не закончена. Там работа не закончена. Подожди, сейчас подожди. Я покажу. Причина в одном. Самое главное, вот их не хочу работать. Заказчик не выставляет. Да он сам. Это всякий. Подожди, держите. Заказчик сюда вызовите, заказчик. Подожди. Заказчик не выставляет. Испорченный материал. За испорченный документ. Вот заказчик. Мне тоже Они сказали, что устав не был. Я же могу сказать, я заместитель президента. Не надо колечко, это Он говорит, бригадир, он бригадир. Бригадир не Зачем вы куда уходите? Вот бумаги, факты. Заказчика сюда. Подождите, подождите, заказчик. Смотрите, это было. Было? Вот это было сдали. Сейчас у меня к тебе вопрос. Где весь инструмент? Каски, то что? Подождите. Куда ты отправили? Подожди, я до этого говорю. Что ты боишься? Говори конкретно. Что ты делаешь? печально в одном, что когда хотел видеть цивилизованный мир, я встретился с нецивилизованным миром. Я видел люди, которые буквально, они создали это называемое пирамиду. Вот сейчас, если все это было так плохо, это здание бы не стояло. Значит, там все прекрасно получается. А фотографировать можно и с ней фотографировать. Как делается? А товарищ хочет понимать, даже говорят, Ваши работники подтверждают эту работу. не мои работники. Их наняли вы. Наняли вы для того, чтобы... Это история, то может быть печально закончится в одном. Если это здание будет так стоять, и дальше там будут люди жить. Вот эта фотография никому не нужны, потому что там все хорошо. В итоге деньги-то как получить людям? Деньги, смотрите, это начнется потому, что обычно говорят на совести кого-то.
Но деньги, я так думаю, если люди там работали и деньги не платили, Почему? у людей есть право выбирать, что свой труд кому-то не оставить. Они Почему? список к чертовой матери. Почему? Если люди получали деньги, авансы, я вам это готов был подтверждаю. Если человек не хотел работать, Сейчас он говорит, Это вы на колени встанете, они сидят, Сейчас ты у меня встанешь на колени? Да, ты встанешь, да? фото не будет. Они на вас так вот пальцем покажут. Это же мы узнали. Испорченный материал. Почему не можем? Вот, документально Дай подтверждено есть. разговаривать. Вот, документально подтверждено есть. Как бумага? А как это? Бумаги некоторые Человек заплатил 6 миллионов. Кто будет считать? Ты не Почему он закончит свою работу, когда он не получает свои деньги? У меня с тобой отдельный разговор. Вот он обещал мне 700 тысяч. Ты закончил Ты работу? закончил работу? Поэтому Будучи, объем будучи, Он должен был подожди, 700 отдать, и я должен был завершить работу. по торговому центру Я не платил. все Нет, 700 не отдавал. Все раздал я. Сколько получил по торговому центру? А, это уже Ни копейки Ни выиграл. Ты копейка. ему даешь копейки ты не получил. 175 тысяч рублей в месяц. Давай домой. Подожди, по торговому центру что не получил? Кто ни копейки? Он ни копейки не получил? 4 тысячи рублей. Показать. Убеди этому человеку. По 900 тысяч вон там встаньте, идите вон туда. Зачем если вы Он вам расскажет все. За какой объект 900 тысяч рублей? За какой? За какую? Какой разработчик? На каком объекте? Какие? Вот за эту женщину, которая раком болеет. А, подожди, дайте я скажу за эту женщину. Подождите, дайте я скажу. Подождите, я скажу за эту женщину. Эту женщину, можно я скажу? Я сама Подожди, скажу. ее Я привел. сама скажу. Подождите, Сколько я дайте я скажу. Я скажу. Дайте я скажу. Я отсюда. Ее привели.